Всем привет! Получил из магазина Мета дверцу для своей печки новой. Сейчас буду делать распаковочку и покажу, что получилось. Собаке явно дверь понравилась. У меня ломик. Сейчас расковыряю и продолжим. Так, малой кровью получилось. Одну досточку снял, вынул вверх. Тут вроде бы все нормально. Сейчас будем открывать, смотреть, что там за дверь такая. Извлечем ее на свет Божий. Так. Это у нас термостойкое стекло. Ну, по размеру стекло 330 на 330, а видимое расстояние 300 миллиметров, 300 на 300. Ну, вообще такое типа японское стекло. Керамик глаз. Посмотрим. Дверца. Шнур идет 1/10, на котором прижато стекло, и 8 может сюда вставлена, или наоборот. Ну, так нормально. Здесь под креплениями тоже шнурок подложен, то есть чтобы стекло не касалось железок. Даже это не шнурок, это, наверное, кусочки ткани. Края выполнены вот таким образом, чтобы не топорщилось. Сейчас посмотрим, как с прижимом. Ну, не сказал бы я, что оно достаточно сильно прижимается. Скорее всего, это будет регулироваться подгибом вот этой пластины. То есть, если по ней постучать, то будет прижиматься сильнее. Да, вот эту пластину можно немножко постукать по ней, она отогнется, точнее сюда постукать, и будет нормально. Стекло по звуку как будто пластиковое. Но вообще, конечно, это не пластик. Немножко темноватое оно. На видео, я думаю, не будет заметно. Но так понятно. И по фактуре сейчас попытаюсь отражение показать. Вот такая фактура у стекла. Ну, то есть видно, что необычное стекло. Вот такая дверца. Цена у нее была 5800. Но немножко я поторговался. И сбросили цену до 5000. И 750 рублей стоила доставка до Ростова. Группа Мета. Ссылочку дам. Все. Всем пока. Дерзайте. Удачи в печном строительстве.